Всем привет, с вами Катя, и сегодня я буду рисовать. Наверное. Подумала и решила лепить. Никаких всем пока. Всем привет! Начинаем лепить. Я думаю, кто был на моем канале, помнит, как мы лепили вот эту крутенькую фигурочку. У него еще есть вот такая вот игрушечка. Спрашивали, что у нее на голове. Я не знаю, уже отпадает, правда, уже вся. Но это моя любимая игрушка. Ладно, давайте дальше. Раз, два, три, начинаем! В этом видео мы будем лепить. Чайник! Лепим чайник. Ну, можем площадку слепить, но, наверное, чайник. Для чайника нам понадобится пластилин таких цветов. Первым делом берем розовый пластилин. Вот этот. Лепим круг из вот этого вот розового пластилина. После того, как слепили круг, берем голубой пластилин. Лепим носик для чайника. Прилепляем к чайнику. Опять берем голубой пластилин. Лепим крышечку. Присоединяем к чайнику. Берем желтый пластилин. Лепим шарик. Присоединяем к чайнику. Берем желтый пластилин. Лепим шарик поменьше. Присоединяем к серединке чайника. Берем зеленый пластилин. Лепим стебелек. Присоединяем к чайнику. Берем опять зеленый пластилин. Лепим листик. Еще листик. И еще один листик. Присоединяем один листик. Еще один листик. Присоединили. И еще один. Берем темно-розовый пластилин. Лепим один лепесточек. Еще один. И еще один. И лепим много листиков. Из этих листиков мы соберем потом цветочек. По одному листику убираем и ставим на чайник. Чайник почти готов. Раз, два, три. Берем желтый и черный пластилин. Смешиваем вместе. Эту маленькую капельку присоединяем к носику чайника. И наш чайник почти готов. Осталась маленькая крапинка. Берем совершенно любые 3 цвета. Делаем 3 маленькие капельки. Присоединяем на любые места у чайника. И наш чайник готов! Наконец-то я его долепила. Я его, если честно, лепила не 3 минуты, а лепила его где-то 10 минут. Не так, что было и долго. Ладно, всем пока. С вами была Катя. Так что всем пока. Бай-бай. Пока-пока.